Домашнее животное – это не сувенир и не предмет, а друг, о котором человек должен заботиться и нести за него ответственность. Истина для многих не очевидна. В нашем регионе отношение к питомцам давно оставляет желать лучшего. Поэтому тверитянам решили на законодательном уровне напомнить, что они в ответе за тех, кого приручили. С сегодняшнего дня вступил в силу закон о содержании домашних животных. Этот закон еще соблюдает и правила поведения хозяина животного, и соблюдает права, на самом деле, тех людей, у которых нет животных, то есть соседей, по подъезду, по улице. Закон обязывает владельцев выгуливать собак средних и крупных пород только в намордниках и на коротком поводке, предотвращать появление нежелательного потомства, убирать за животными. Владельцев крупных пород обяжут проходить курсы дрессировки. Кроме того, хозяева собак должны будут их зарегистрировать. Появление реестра домашних животных, по задумке законодателей, позволит в первую очередь избежать распространения инфекций. Эта мера, она нужна для того, чтобы вовремя напоминать владельцам животных о том, что необходимо пройти вакцинацию. Зарегистрировать животное необходимо будет в течение полугода в Государственной инспекции по ветеринарии. Заплатить придется только за бланк ветеринарного паспорта. Больше никаких расходов закон не предполагает, хотя в целом усложнит жизнь владельцев собак. В приюте для бездомных животных надеются, что это заставит людей более ответственно подходить к решению завести питомца. В Твери этот закон необходим. Владельцы животных не умеют правильно, не знают, как правильно содержать животных, в каких условиях. Жестокое обращение с животным очень много у нас в Твери и Тверской области. Необходимость этого закона мало у кого вызывает сомнения. Вопрос в другом, как он будет работать. В ближайшие полгода никакой ответственности за его нарушение не будет. Затем внесут изменения в закон об административных правонарушениях и пропишут штрафы. Следить за его исполнением будет ветеринарная инспекция и органы местного самоуправления. Но за каждой собакой не уследишь, да и исполнить некоторые статьи закона в нашем городе практически невозможно. Например, что выгуливать, что хоронить животных нужно в специально отведенных местах, а их у нас нет. Если делать упор на то, что люди завтра сразу, не будет это. Давайте будем реалистами. Я пока не вижу, что у нас для действия этого закона ничего нету. Понятно, что в первую очередь расчет идет на сознательность людей, но в том же приюте множество живых подтверждений того, что работа в этом направлении предстоит долгая и трудная. И, возможно, только через несколько поколений все наконец осознают, животное – это не игрушка. Однако начало этой работы все-таки положено. Светлана Маркина, Руслан Попов, РЕН-ТВ Пилот.